называл лидер крымских татар Номан Челебиджихан. Добрый вечер, 22:00, время новостей на АТР. Вы смотрите «Заман», 31 октября, 1342 день аннексии Крыма. В студии Эскендер Меметов. Подозреваемый в подрыве авто, в котором погиб сотрудник СБУ Александр Хараберюш, задержан. Об этом сообщил глава Службы безопасности Украины Василий Грицак. Теракт произошел в марте. В Мариуполе задержанной оказалась сотрудница отдела спецопераций, так называемого МГБ ДНР. Ее задержали в Одессе. Грицак предоставил журналистам видео, на котором подозреваемая признается в убийстве. Це Прасолова Юлія Володимирівна. За виконання своєї роботи вона отримала, за попередніми даними, 15 тисяч американських доларів. Ця людина входила до так званого Центру спеціальних операцій, який діє під егідою МГБ ДНР. Хочу сказати, що цей центр очолює Євдокімов Василь Вікторович, позивний символічно «Ленін». Центр координується і фінансується спецслужбами Російської Федерації. Совершила преступление в городе Мариуполь 31 марта, убийство полковника Александра Раскулова. Под прицелом детективов НАБУ сын министра внутренних дел Александр Аваков и бывший заместитель его отца Сергей Чеботарь. Их задержали. Авакова-младшего и бывшего заместителя министра внутренних дел подозревают в хищении 14,5 миллионов гривен. Арсен Аваков заявил о невиновности своего сына, отметив, что он не взял ни копейки из бюджета Украины. Расследование НАБУ Аваков-старший назвал политически мотивированным. Подробнее об этом в нашем сюжете. Следователи НАБУ задержали Александра Авакова, сына министра внутренних дел. Он в сопровождении людей в камуфляже выходит из здания в хорошем настроении. Салют. Тем временем в Харькове в квартире Александра Авакова НАБУ провело обыск. Дом окружили силовики, перекрыли даже улицу, якобы из-за заминирования. Смотрите, какая ситуация. Здесь заминировано здание, и мы обеспечиваем общественный порядок. То есть пытаемся, чтобы люди не пострадали, если вдруг эта информация подтвердится. В НАБУ подтвердили, обыскивают квартиру сына министра, ищут доказательства в так называемом деле рюкзаков. Насправді відбувається обшук у сина Авакова по адресі вулиця Мироносицька, 22 в його квартирі за знаменитою справою про рюкзаки Авакова. На той час, коли детективи НАБУ зайшли в будівлю, поліція заблокувала повністю прохід, ви бачите, по вулиці Мироносицькій, нібито поступив сигнал про замінування саме цієї будівлі в саме цей час. НАБУ подозревает Александра Авакова в хищении государственных средств. По данным детектива, компания, которую связывают с сыном министра внутренних дел, в 2015 году поставила МВД тактические рюкзаки для нужд АТО. По информации досудебного следствия, рюкзаки закупили по завышенной цене. К тому же они не соответствовали установленным требованиям. По предварительной оценке сумма убытков составляет 14 миллионов 500 тысяч гривен. Расследование этого дела продолжалось 2 года. И сейчас по делу о рюкзаках детективы НАБУ задержали 3 главных подозреваемых. Александра Авакова, бывшего заместителя министра внутренних дел Украины Сергея Чеботаря и представителя фирмы-победительницы тендера по поставке рюкзаков. Им сообщили о подозрении по статье «Растрата имущества» или завладение им путем злоупотребления служебным положением. Соломенский суд столицы сегодня должен был вынести решение об избрании меры пресечения в отношении Авакова-младшего и Сергея Чеботаря. В здании суда собралось около 3 десятков человек в камуфляже. Вместе с ними бывший советник министра Илья Кива. Говорит, все, что происходит, это давление на министра Авакова, а дело против его сына сфабриковано. На сегодняшний день ослабление позиций и манипуляция министром внутренних дел является в первую очередь преступной в отношении нашей страны. Министр отвечает за обороноспособность страны как снаружи, так и внутри. Начало судебного заседания ждали более 5 часов, но оно так и не началось.
Ми маємо право приймати клопотання до 18:00. Тобто на даний час, зараз уже 18:00, клопотання, яке вас цікавить безпосередньо, до суду не надходило. Тобто Тому сьогодні не можете брати? сьогодні розглядатися воно не буде. Так и не выбрав меру пресечения сыну министра и бывшему полицейскому чиновнику, суд закрылся. Следующее заседание запланировано на завтра. Риана Алиева, Заман, АТР. Действия российских спецслужб или месть Рамзана Кадырова. Таковы основные версии убийства Амины Акуевой, которые рассматривают правоохранители. Об этом и других подробностях теракта против добровольцев Амины Акуевой и ее мужа Адама Осмаева далее в сюжете. Первые выстрелы возле поселка Глеваха услышала дежурная железнодорожного переезда. Валентина говорит, на работу пришла в 8 вечера и уже через полчаса раздались выстрелы. Сильный грохот слышала, вот, сильный такой удар. Что я была на балконе, и вот это оно как взорвалось вроде бы, такой сильный грохот. Как раз поезда не было в это время. Адам и Амина ехали домой. Доехав Одесской трассой до Глевахи, их джип пересек железнодорожный переезд. Проехал около 100 метров. Повернул направо на дорогу между промышленной зоной и лесополосой. На этом отрезке пути раздались выстрелы. Амину Акуеву убили выстрелом в голову. Все разлеталось вокруг меня. И попало в голову. Я сколько мог проехал. Еще машина тоже, когда двигатель попали, что не знаю, остановилась. Я ее пытался оказать первую помощь там. Ну, ей в голову попали. Так что. Адама с ранением ноги доставили в Васильковскую больницу и прооперировали. Ночью его перевезли в центральный госпиталь МВД. Там он под усиленной охраной. Врачи в комментариях немногословны. Йому не гірше, нормально. Йому не гірше, йде, який стан? Важкий, стабільний, середньої тяжкості? Я не можу цього коментувати. Він нормально себе почуває, він в свідомості, не гірше, ніж вчора. В машину попали несколько пуль. Одну гильзу нашла наша съемочная группа на месте происшествия. Сколько раз стреляли и из чего, правоохранители не говорят. Напад і обстріл був здійснений з автоматичної зброї калібром 5,45, наскільки мені відомо. Тобто, скорше за все, це автомат Калашникова. І ймовірніше всього, вбивць було двоє. Один наводив, керував, координував, другий здійснював безпосередній обстріл. В области объявлен план перехвата «Сирена». Основных версий две, говорят правоохранители. Это действия российских спецслужб, убийство с целью дестабилизации ситуации в Украине. Вторая версия – это месть Рамзана Кадырова и его окружения. Убийство совершили профессионалы, уверен Олег Сельницкий, начальник оперативного отдела штаба УНСО. В нашій країні, на жаль, на великий жаль, ФСБ і ГРУ відчувають себе набагато легше, ніж в себе вдома. Це професіонали, і це було сплановане, добре продумане і виконане вбивство. Амина Акуева участвовала в революции достоинства и в войне на Донбассе в составе батальона «Киев-2». Ее мужа в России разыскивают за обвинение в покушении на Путина. В Украине Осмаев возглавил добровольческий батальон имени Джохара Дудаева. Это не первое покушение на Амину Акуеву и ее мужа Адама Осмаева. 1 июня нападавший представился французским журналистам и договорился с ними о встрече. В ходе беседы в автомобиле злоумышленник ранил Осмаева. В ответ Акуева из своего пистолета Макарова ранила нападавшего. На этот раз в момент нападения добровольцы были без охраны, которую им предоставили после предыдущей попытки покушения. Они от нее отказались. Виктор Пономарев, Эльвина Сейдбулаева, Дрина Иванютенко, Ислам Пинка, Евгений Козыкин, Заман, АТР. По исламским традициям Амину Акуеву должны были похоронить сегодня. Журналисты ждали джиназе намаза в исламском центре Аль-Раид в Киеве. Но потом стало известно, что Амину сегодня не похоронят. Когда и где это произойдет, не разглашают в целях безопасности. Несколько месяцев она размышляла над созданием авторского проекта. На прошлой неделе был записан первый пилот. А сегодня в эфире телеканала АТР в 22:15, сразу после этого выпуска новостей, выйдет первая и последняя серия проекта «Герой Кавказа». Так называется программа, убитой накануне народного героя Украины Амины Акуевой. Ветеран АТО успела записать лишь пробную серию проекта о борьбе непокоренных народов с Россией. Первый телевизионный опыт женщины-бойца АТО изучали мои коллеги.
Сегодня у нас в гостях у нашей программы в студии журналист Айдер Муждабаев. Вот так, с улыбкой на лице и горящими глазами она представляет первого и последнего гостя в своей студии. Здравствуйте, Айдер. Здравствуйте, Амина. Мы сидели, разговаривали вот за этим столом в студии. Амина вот на том кресле сидела, которое сейчас пустое. Она очень такая была красивая. Конечно, я не мог подумать, что через несколько дней ее никто уже живой не увидит. Свою первую программу украинский боец из чеченского батальона имени Джохара Дудаева посвятила лидеру чеченского народа. Наша сегодняшняя первая программа из цикла «Герои Кавказа» будет посвящена первому президенту Ичкерии, генералу Джохару Дудаеву. В программе «Герои Кавказа» Акуева рассказывает о его политической карьере, человеческих качествах и подвигах. В проекте проводится параллель между историческими судьбами двух народов – крымских татар и чеченцев, которые годами сражаются за то, чтобы жить на собственной родине. В программе Акуева вспоминает предсказания Джохара Дудаева об оккупации Крыма. Весь Кавказ уже прямо или косвенно вовлечен в эту военную авантюру. Вовлечен. И далее, я думаю, что планы были такие, что разделаться Чечней и далее в Крым. Есть у меня документальные свидетельства, что в Крыму заготовлены подобный сценарий. Подобный сценарий. И так, разрастая очаги и дальше. С первыми набросками сценария для героев Кавказа, программы про борьбу непокоренных, Акуева пришла на АТР 2 месяца назад. Генеральный продюсер телеканала Кристина Бондаренко рассказывает, этот проект имел будущее. Готовилось как минимум еще 15 серий. Вона розписала повністю всіх героїв аж до лютого місяця. І ми планували, що цей цикл буде у нас іти кожного тижня. Його тривалість мала бути 30 хвилин. Звісно, ми покажемо цей перший пілот у своєму ефірі. Він буде присвячений її пам'яті. На жаль, мене вже питали дехто, чи може хтось інший робити цей проєкт. Я думаю, що крім неї цей проєкт, я поки не бачу таку людину. Первая серия «Героев Кавказа», которая невольно стала единственным телевизионным опытом Амины Акуевой, рассказала историю депортации, репрессий и геноцида чеченского народа. Всего того, что сейчас переживает коренное население Крыма. Ичкерийцы, чеченцы, прошли тот путь, который мы проходим. Мы сейчас на самом начале пути сопротивления. Это то, о чем говорил Дудаев. Мы должны быть готовы к тому, что мы должны свою землю освобождать, если потребуется, с оружием в руках. Я понимаю, что многим об этом не хотелось бы, да, это очень многие люди говорят, не надо, у нас ненасильственный путь борьбы. Я все прекрасно понимаю. И он должен быть ненасильственным, и он должен быть дипломатическим. Но он должен быть дипломатическим, а может быть военным. Завершая программу, Амина Акуева пообещала своему зрителю продолжение историй. Продолжение следует. Но это обещание стало для нее невыполнимым. Риана Алиева, Заман, АТР. Смотрите программу «Герои Кавказа» сегодня в 22:15, сразу после этого выпуска новостей. В Украине обнародовали официальный трейлер художественного фильма «Киборги» режиссера Ахтема Сейтаблаева. Это лента о защитниках Донецкого аэропорта по мотивам реальных событий. Съемки проводились в Киеве и в Черниговской области. Фильм должен был выйти в прокат 7 декабря. Режиссер Ахтем Сейтаблаев посвятил эту премьеру Амине Акуевой, погибшей в результате обстрела машины вчера вечером неподалеку от Киева. Ну и конкретно звідки? Це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися. Не було наказу відкривати вогонь. То що, треба було здати аеропорт? Сам фільм він буде присвячений якраз таким постатям і особистостям, як Аміна Акуєва. Тому що завдячуючи саме таким людям, я можу знімати, кохати, бути коханим, бачити своїх дітей кожного ранку, піти каву, працювати, знімати кіно. Коли вчора вночі я дізнався про те, що вона так трагічно загинула, цілком зрозуміло, що я від себе, особисто від себе, я присвятив прем'єру нашого трейлера, фільму «Кіборги» саме їй. Не бачу в цьому нічого такого надзвичайного.
Заседание парламентской ассамблеи Евронест прошло в Верховной Раде. Там выступили и заместители председателя Меджлиса Ильми Умеров и Ахтам Чийгоз. Крым де-факто находится под юрисдикцией России. Я всегда подчеркиваю, когда говорю об этом де-факто, потому что фактически там установлена российская власть. И такое впечатление, что эта власть не знакома с понятиями свобода и с понятиями права человека. У меня есть одна просьба к вам. Никогда, ни при каких обстоятельствах не снимайте с повестки дня этот вопрос. Там людей сажают каждый день. Просто те, кто сопротивляется этому террору, не берут оружие в руки. Используют те мирные методы, к которым призывает европейское сообщество. В России нет судов, в России нет закона, в России есть террор. И если мы все вместе не будем четко осознавать и четко давать формулировку, мы не остановим эту агрессию. Это все новости на сегодня. Прямо сейчас премьера авторского проекта Амины Акуевой «Герой Кавказа». Это 30-минутная программа, которая должна была стать первой в цикле программ «Герой Кавказа». Но трагическая гибель Амины Акуевой от пуль убийцы сделала эту серию первой и последней.